Это был танец счастливого человека. Друзья, привет вам из Сибири. Всем добра, хорошего настроения. Вы на канале Москаленки. Вот, а танцую я, потому что нам хорошо. Вот, а нам хорошо, потому что коровкам нашим, быкам тоже хорошо. Вуаля. Дождались таки. Ой. Мы. Вот, а то думали, совсем будет беда. Привезли солому хорошую, ячменную, прям отличную. Вот. Я думаю, такая, которая была у нас, да? Да. Что зеленушку вижу. Да. Значится так, тут чтоб масштабы, вот так вот потихоньку по кругу пойдем. Давай, сейчас подожди, я отсюда начну. Да. И вот. Ну, пошли. Вот. Здесь 3 пульмана. Босикова или? Я в начале 6. Вот, ой, как-то так. Да, но я уже говорил, нам надо 5. И у нас таки есть 5. Вот, просто мы люди умные. И подумал, ну какой же я молодец. Какие же планы я придумаю. А тут у нас и еще 2 пульмана соломы. А почему мы сюда положили? Я не знаю, о чем мы сюда положили. Ну, захотелось нам так, да? Почему? Ну, затишек, бычачком. Да, ладно. Быки, получается, с 3 сторон защищены. Там у нас постройки. Здесь у нас вот она сено. Так, маленько поверни камеру. Вот она сено. А здесь солома. И, в принципе, отлично. Да, Морозов быки не боятся. Быки боятся ветра. И И дождичек. теперь они вообще довольны. Батоша. Что, дерется? Да, что делает. Настроение поднялось. Появилось таки у него настроение. Что-то я еще хотел сказать. Теперь основное это все сложить надо. Сейчас ждем трактор. Я надеюсь. Приедет. Да, потому что руками все это закидать и раскидать, с учетом того, что ветер дует. И сейчас что-то снежок повалил. Снег это все такие. Это можно сделать, но если не будет ветра. Вот я чувствую, когда ветер у нас на сегодня и уже на сегодня и на завтра 20 до 20 метров в секунду. Да? А что? Не, до 15. Ты сказал 15-21 передавали это. Было, нет, до 15. Ну тебе МЧС прислал этот. Это 24-25 Да? в ночь. Ладно, 15 вот, метров в секунду. Поэтому как-то так вот, друзья. Будем думать. Ладно, пойдем работать. Как вы видите, работы много. Пожалуй, что пришло время собирать снегоуборщик. Займусь, наверное, этим делом я. Как быстро у меня это получится, я не знаю. Как с этим справлюсь, я тоже не знаю. Но потом покажу. Сам процесс я не буду показывать. Я думаю, это никому не интересно. Роликов на просторах интернета много. Вот, и лишним забивать, утруждать вас не хочу. Тем более это будет скучно. Вот, и я думаю, может быть даже долго. Помощники со мной. Да. Вообще. Да, Жулька. Жулька. Гавкать она пришла. Ладно, приступлю. Витя, я тебя потеряла. Тут, по идее, тоже накидать надо в проход. Да подгревать тут пару штук его необходимо. Вот две большие. Боцман, Жунька. Ой, малый.
Ой, даже бегать по этим начали. Тут. Ну а что, настроение хорошее? Ну. Погода хорошая. Здесь они будут спать. Да. Ты, может, туда залез бы, нет? Тебе лучше скидывать, чем тянуть. Сейчас залезу. Сено, видишь, сколько осталось. Что, жопки задирать? Ну, что пытаются. Мы, наверное, тоже жопки задираем, когда ремонт в доме сделаем, да? Там же хорошее настроение. Ну да. Все, Батоша прет. Так что как-то вот так вот. Аккуратно. Нормально. Видишь, как мы кушаем? Нормально, Мартик? Вот ты, я не знаю прям. Чё? Ну вот, это который лежал. Да? Но. И. Давай, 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 давай. Явим миру красоту. Еще чуть-чуть. Да? Что, плохо видно? Во. На 7 лошадей собрал. Да, в принципе, стандарт. У кого они есть, те знают, что это такое. И вообще как обыкновенный, китайский, что ни на есть.
снегоуборщик. Все как всегда, да, вот все. Ну, В принципе, собирался легко, просто интуитивно, без инструкции. Все нормально. Ну, тут, правда, сильная инструкция, тут она... лишнего ничего не осталось? Да нет, вроде бы. 5 скоростей, как у трактора, все прям 2 задних, Ничего 5 себе. вперед. Так вот. С ним сразу шли 4 срезных болта. Вот, но я потом еще дозакажу, не знаю как. И тут же я прикупил вот эту вот вещь. У меня есть такая привычка, прежде чем я что-то беру или это, я долго изучаю. Ну, там где-то смотрю, читаю, и многие говорили, что нужен чехол на мотор. Потому что через какое-то время, хоть это и снегоуборщик, начинает он чихать, дымить, не ехать. Люди долго думают, в чем причина, а причина банальна. Все очень просто. Сюда, то есть не сюда, а вот глушитель. Фу ты, глушитель, я все перепутал. Воздушный фильтр. Попадает снег, потом идет в карбюратор. Вот там все это дело, как сказать, Тает. тает, да, вода. Ну, короче, он начинает плохо работать. Поэтому купил вот эту вот вещь. Ну, снегов пока еще нету, поэтому не испытываем. Ждем. Ждем, да. Сразу залил масло. Все равно вкатка будет, часов 5 ему надо поработать, потом поменяю. В редукторе проверил масло. В нем было, хотя многие писали, что у них, когда покупали, не было. Но тут вроде все нормально. Везде все, что где можно, смазал. Везде все, что можно, протер. Ждем. Ну что, можно сказать, зима началась. А может быть и нет, я не знаю. Потому что сейчас 0 градусов. Снег идет, завтра +1. То, что на улице творится, вы сами видите. Сильнейший ветер, снегопад. Вот, если дальше температура будет повышаться, я думаю, еще и дождь может пойти. И будет это вообще все красиво выглядеть. Я на работе, мне везет на такие... Вот, и всегда проблема потом, как добраться домой с утречка. Я почему-то начинаю об этом думать уже с вечерка, так скажу. Но посмотрим, как говорится, да? Посмотрим. Че, не узнали, да? А это я. Просто прибарахлился. Кто нас постоянно смотрит, знают, как я очень долгие года хожу в одной и той же одежде. Да, Олеся Анатольевна мне часто говорит, ты, говорит, забомжевался, говорит. Да, ты, мне, говорит, стыдно за тебя вообще, как ты ходишь. Ну, короче, купили. А вообще, все банально просто. Почему я ходил так долго в одной и той же одежде? Потому что не люблю я одежду выбрасывать. Я привыкаю к ней и хожу в одной и той же. А выбросить как-то жалко. Думаешь, что вот деньги тратить, есть же, зачем? У меня там столько вещей лежит, так вот если разобраться, да? Которых давно уже выбросить надо. Все жалко, да? Все жалко, они лежат, барахлятся. Я даже, честно сказать, одеваю это будет раз в год. А вот так возьмешь и посмотришь на нее, ну, она целая, все нормальное, да? Даже еще налазит. Вот. Даже еще и застегивается. Вот. Но как-то... Вот. Или память какая-то такая генетическая. Всегда думаешь, а мало ли? А вдруг? Вот. И так вот Олеся Анатольевна иногда бывает тайна от меня, пока я не вижу вещь какую-нибудь. А потом я говорю, а где? А где? Она говорит, не знаю, не знаю. Сам положил, сам ищи, говорит, ее. А на самом деле сожгла ее давно. Ладно, это насчет прибарахлился. Вы сейчас скажете, что за мужик тут такой стоит? Вообще тебя не узнаю. Ты кто, да? Ну, всегда одно, а тут это другое. Да, насчет погоды-то, как только вы сейчас в эпизоде видели, как я на работе снимал,
страхи не оправдались или надежды не оправдались. В общем, через полчаса вот этот снегопад страшный закончился. Вот, потом еще и начался дождь. Потом еще полчаса дождь шел, такой же ливень. А потом вообще все прекратилось и к утру минус 17 стало. Я пока в машину долбился, ручку сломал. Все замерзло. Вторую ручку я уже отогревал. Сейчас придется еще ручку менять. Так что вот такие вот, друзья, пироги вот с этой погодой ненормательной. Потом целый день, вчера стоял у нас такой хорошенький мороз, минус 7. В общем, теперь перейдем плавно к соломе. Тоже немаловажная часть, как мы уже говорили. Ранее вы видели, да, что нам привезли солому. И нам как раз удалось ее, если можно так выразиться, заскирдовать ее. Сейчас посмотрите, как это было. Да, у нас сейчас +1. В общем, теперь мы тут уже рядом. Вы посмотрели, как у нас все скирдовали. Приехал трактор с куном, вил не было, поэтому вот так вот. Это тоже так хорошо. И как вы видели, вот эту вот погоду, в нее вообще нереально было скирдовать что-либо. Ветер каждый день, а потом опять же снег же был маленько, вот это все намокло. Сейчас трогать так вот как-то остается. Кто-то нам писал насчет скирдования, что мы скирдуем. Я вот говорил, да, можно затюковать, но денег будет больше. Кто-то писал, мы тюкуем. У нас дело в том, что это где-то удовольствие стоит рублей 50. Года 3 назад стоило рублей 50. И сейчас уже, сейчас я даже... Один тюк. Один тюк, чтобы заскирдовать. То есть приезжает вот этот вот... Аппарат это, да? Как он называется сейчас даже? Пресс. Вот. И чтобы один тюк вот этот получился, 50 рублей где-то надо. Сейчас даже не знаю, сколько будет стоить. Ну, вопрос еще даже не в этом. Нету их просто. В основном уже все перешли вот на вот эти вот. А даже если скирдовать его 50 рублей за один, тут, короче, я посчитал где-то 20 тысяч. И по-русски сказать, а нахрен мне надо, да, и такие деньжища. Проще было рулоны купить уже. Вот. Но опять же, почему мы не покупаем? Потому что салон нам бесплатно дают. Трактор вот так сгреб. Если вот этой погодой непонятной не было, ничего страшного. Ну, снежком заметало, Да. вот так вот. Я бы ее брал бы, и она вся ушла. Что осталось тут, быкам потом тоже надо. Так что такие пироги. У быков там тоже, как вы видели, все это дело соскирдовалось. Отлично. Вроде бы как продолжаем жить дальше.
Скалолазка у нас оказывается. Чего ты туда полезла? Чего ты полезла? Вообще, мы так уже одну спасали. Да. Ходили, управляли, слышим, пищит кто-то прям где-то скулит, понять не можем где. Правильно, нечего у старших воровать. И ходили кругами, слышим, где-то в соломе. Она, писька такая, полезла и провалилась туда под солому. Мы пока до нее докопались. Ну, вон она сидит, вон. Это она Это искра была, да? искорка, ну. Не вот эти вот кто-то? Не, это искорка. О-о. Хулиганы вы. Где уже шарились? Ой, Ветер отсюда. сбоку как-то. Вон они уже тут тропы натоптали. Да, лазят. Нам кто-то писал по поводу пчел в прошлом уроке, показывает, как их опускали. Мы так, ну вообще каждый год спускаем их на колеса ставим, чтобы пониже к земле, чтобы снизу не дул ветер, не это. И правильно писали, что клубок там, да, его пошевелить. Мы зачастую всегда это намного раньше делали. Но в этом году, я не знаю почему, какие-то там причины у нас были. Ну, если по-русски сказать, ну, маленько проспиздейски. Ну так получилось, что погода вот эта вот вся, то одно, то второе, то третье. И это... Я их даже снегом уже подзакидал. Спереди еще пока нет. А он уже наполовину весь растаял. Сошел уже. Ну. Сходит уже погода. Не знаю я. Для пчел тоже такая погода не сильно хорошая. То +1, то -20. Тут Ну. людям-то не сильно хорошо. А пчелам тем более. Поэтому как-то так вот. Будем надеяться, что перезимует. Сейчас хорошие снега пойдут уже туда дальше. Закидать их. Пускай спят. Отдыхают. Собачка хотите. Соседская. Так, ладно, я готов. Пошел. Инструментарий я взял. И в карманы понапихивал. Вон. Ну, Миши ждут, Миши плачут. Бочка развлекает как может, но не справляет. Так, я не знаю, что насыпать пока. Им, да? ну да. Пускай там кушают. Там-то пускай кушает. Да, сейчас. Сейчас, парнишки. И, хотел сказать, и девчонки. Но тут только одни парнишки. Какашка накидали сюда. Маленькие. Прыгали, наверное. Фух. Ой, как Гриша вкусно кушает. Воду включу. Ну, водичку. им. Так, парнишки плакали. Причина была, вот, потому что мы им кушать не давали. В этом была причина. А кушать мы им не давали не потому, что мы такие плохие. Вот, в прошлом ролике вы видели, как тут у нас один товарищ отдыхал. Нравилось ему там. Сам разляжется, кушает, лежит, вот, а другим не дает. И он мало того, что кушает, он там еще и какает же. Ну да. Вот, совести-то у него совсем нету. А они все остальные добрые, нет бы ему навалять, сказать, что тут завалился. Они терпели. Но это мы исправили. Опустили чуть-чуть ниже. Вот. А он-то не дурак, ему понравилось в кормушечке лежать, он в эту перебрался. Приходим, он в этой лежит. И нам пришлось вот эту вот, да? А нет, вот Нет, эту вот. нижнюю набивали. Набить. И получилась эта история такая некрасивая. Некоторые тоже, опять же, мальчики на коротких ножках, такие как Гриша, не доставали сюда. И оставался. И сейчас надо это все дело исправить. Будет нам попытаться, по крайней мере. Совочек, что? На всякий случай, думал, может чистить. Никогда же не знаешь. Пока уберем. Ну, сейчас Миша подумает, обратно для меня готовят. Лах. Сейчас мы что будем делать? Мы сейчас вот это вот попробуем поднять. Приподнять ее. Ну. Новый карман.
Ой, хвастается. Да, никак нет. Вопрос-то не в этом, вопрос в том, что надо было ключи еще А чё ж ты так? взять. Не знаю, там доска будет мешать, вот так вот приподнимать, да? Но как-то, я не знаю, что так мало будет, думаешь, да? Я думаю, маловато будет, но... А поднять ее сюда уже вот так вот. А где она тут была у нас? Нет, она у нас вот здесь. вот Она была. здесь была, ну Вот, хотя бы вот до тут. сюда приподнять бы ее. Не получится. Зацепиться будет абсолютно нечем. Давай попытаемся вот так вот. Ну давай так. Так. А куда бы нам это? Можешь держать вот это? Ну, что могу. Подержи, я тебе доверяю. Да. Да. С видишь, стороны ждут места мало. Ну, Ну ладно, это не сейчас сено кину. Пойдем туда сено кинем. да. Выели все, молодцы. Красотка. Что под ногами шаришься? Они туда к ним залазят. Глянь, чуть, башка застрянет, рыжая. Ты что там делаешь? Вылазь оттуда. Снег тут там вкуснее, да? Ой, бессовестная. Что, снег вкуснее? Ну да. Да, хотим похвастаться. И что ты мой живот снимаешь? Ты меня снимай. Хотим похвастаться и сказать, что еще одного товарища определили, песика. Ага. Вчера отвезли его Хозяева. добрым людям. Очень хочется в это верить и надеяться. Что ты там нашла? Солому привезли. Стало намного меньше, конечно, сена уходить. А то рулона хватало на 2 дня. Не помню, говорил я это. Ты, вредина. Какая-то из них очень злюка такая. А Они, какая? Они похожи. они одинаковые две. Бегу. О, растерял. Сейчас поднимем. Маша растерял. Это не проблема. Сейчас это мы дело поднимем. И побольше не дадимся. Мальчики растут, кушают больше. Вот, хорошо солому кидать не надо, кормушка там он есть. Повыедали уже. Ну. Смотри, цветочек играет, да? А я заберу сейчас цветочек. Этим Мишам цветочек больше нужен, чем тебе. Сейчас сразу на воду включим, да? Ну конечно, они пить хотят. Все пьет. Все равно получше уже им. Хорошо. Так, смотри, а. Вот как работать можно, а? Производительность труда с ними сразу падает. Это еще пока 51, а где остальные? А когда их это вообще, Когда тут все, это очень аккуратно надо. работа вообще не идет. За хвост. Да. Так, сразу воды подсоединяем, поем 2 раза в день. Пока вроде все нормально. Коты, я говорю, да, сейчас грязно опять. Погода это. Ну, Сейчас пойду включать. ой, Батоша, у тебя лоб, конечно, шикарный. Понакидывал тут. Опять, наверное, солому сено расчухивал. Фу.
на свете все успеете. Что-то на еле-еле пробивает, или замерзла там или что? Да. Пробивает. Ну, сейчас пойдет. Должна была замерзнуть. Мы что продувались нормально. Ты знаешь, где она? Ну идет, сейчас пойдет, пойдет. Вот в этом месте вот ты вообще ее пробиваешь вот тут вот. Типа да, надо, наверное, какую-то эту. Потому Сейчас что я в пойдет. тот раз... Да, пошла, говорит. Давай, всё тогда. Будем дальше кормить. Сейчас набежит им. Ну, Сегодня тепло. Вода наберем. останется. Выйдем. Так,